Часы полет. Есть небольшая царапина на стекле. Цена 1500. Состояние, в принципе, довольно-таки хорошее. Они не позолоченные. Вот такой ремень, кожа. Практически часы не ношены. Из-за того, что они не ношены. Смотрите, какой циферблат новый. Ну, а царапинка это такое. Полирнуть ее, она глубокая, но тем не менее. Часики огонь. Кому интересно, пишите. Пока есть, ребята. Потому что на такие часы всегда спрос.